Продовжуємо рухатися далі. А отже, філософська школа, Новий Акрополь» запросила всіх і запрошую зараз відзначати Всесвітній день філософії. Тиждень філософії, такий зараз проходить під таким, такою назвою Гаслом: Свобода, ілюзія чи реальність. Отже, сьогодні дві мої гості, які прийшли до студії. Ми спробуємо з ними з'ясувати, що що людині взагалі потрібна філософія, що дасть цей тиждень всім нам з вами, і чи можемо ми з'ясувати все ж таки свобода це реальність, чи якийсь такий міф, про який ми говоримо, але не можемо торкнутися і відчути, що це таке. Отже. Марія Пащевська, керівник Харківської філії культурної асоціації Новий Акрополь і Аліна Коц, координатор проєкту Тиждень філософії і волонтер у цієї культурної асоціації «Новий Акрополь. Це як я засувала, вже не перший такий рік проходить цей тиждень філософський. Нащо він взагалі потрібний? Что вы хотите, до всех ты, запрошуете, на цей тиждень? Собственно, действительно, это мероприятие проходит уже не первый год, и я немножечко начну издали. Угу. Собственно, в 2002 году ЮНЕСКО объявила, что каждый третий четверг ноября будет Всемирным днем философии, и мы именно к этому празднику, к этой дате, хотим вернуть внимание общественности, внимание в том числе харьковчан именно к этой теме. И неделя философии — это семь дней мероприятий, в которых мы с разной стороны пытаемся заново поднимать тему поиска мудрости, в тему любви к мудрости, да, поскольку философия — это всегда любовь к мудрости. Это не просто какие-то отстраненные вещи, поскольку часто нам может казаться, что ну что же такое философия, что это какие-то очень заумные темы, темы, которые совсем не имеют ничего общего с нашей обыденной жизнью, с нашими вопросами, которыми мы задаемся. Но на самом деле философия, так как ее воспринимали еще во времена Сократа, Платона, а, в древней античности, это в первую очередь вопросы, а, которыми мы задаемся, может быть, не каждый день, но часто. Это вопросы о смысле жизни. И, кстати, вчера мы как раз начали нашу неделю философии а, с лекции о Викторе Франкли и а, вопросе свобода внутренняя или свобода внешняя. А вопрос а, о поисках смысла, смысла нашей жизни, смысла всех наших действий. И неделя философии призвана в первую очередь, то есть ее задача как раз не познакомить еще раз со Сковородой, с Эрихом Фромом, людей, которые уже с ними знакомы. В первую очередь ее задача донести до каждого человека частичку философии, заново как бы задаться вопросами, а для чего я существую? Да, именно с этого вопроса, вопроса всегда начинается философия. Кто я такой? Зачем я иду? И откуда я пришел? Ну це такі питання, які час від часу виникають в різні часи, на протязі на протяг, протягом всього життя людини. Але ж от щодо свободи, вчора ви намагалися з'ясувати ілюзія чи реальність, я розумію, що філософія взагалі не, не дає відповідей. Вона показує шлях, по якому ти повинен шукати сам ці відповіді. Але ж, врешті, якщо підбити якийсь підсумок. Свобода ⁇ это что? Об этом мы еще будем говорить на наших последующих мероприятиях. А вчера мы а, говорили о, о вопросах философия, а, философия, философия свободы, внутренняя или внешняя. Uh -huh. И вот немножечко пришли все-таки к мнению о том, что в первую очередь а, свобода — это определенная внутренняя категория. Uh -huh. а, мы вчера вспоминали а, такого древнеримского философа Эпиктита, который был рабом, но при этом был одним из самых свободных людей. А, говорили опять же о Викторе Франкле, а, он известен в первую очередь как психолог в конце лагере и он говорил о том что а, даже в концлагере можно остаться свободным человеком и свобода это в первую очередь внутренняя категория а, если человек ей обладает то вне зависимости от внешних обстоятельств а, он остается свободным а, и поднимали также такую очень актуальную тему о которой еще будем говорить на наших а, последующих мероприятиях это свобода от чего-то или для чего-то поскольку часто нам очень а, нам кажется что а, вот был бы я свободен, если бы у меня не было э, столько работы uh -huh. а, да, или каких-то бытовых вопросов. Вот я бы тогда ну, просто как минимум пирамиды построил. А, но по факту, когда вот, вот тот вопрос, к которому мы обращаемся, что вопрос не быть свободным а от чего-то, поскольку даже если у нас освобождается время, вопрос, а чем его занять. И что же такого не сделать со своей жизнью? Поэтому часто мы. Нам сложно. С этой свободой. И об этом тоже будем говорить в лекции об Эрихе Фроме Бегство от свободы. о том, что часто на самом деле, хотя мы вроде бы хотим этой свободы, мы от нее тоже можем бежать. И поднимали вопрос, то, что свобода это всегда свобода для чего-то, свобода делать еще что-то, свобода выполнять какие-то важные для нас задачи. Но для этого нужно, чтобы эти задачи были да? или мечты. Uh -huh. Ну так, просто свобода це не валяння на дивані, а це щось, якесь діє якась повинна бути, а кожен з нас по-своєму сприймає поняття свобода. Свобода так, від чогось чи свобода задля чогось. Щодо того, наскільки цікаве ви намагаєтеся зробити цей тиждень і долучити всіх, хто б хотів зрозуміти, що таке взагалі філософія, і, наприклад, яким чином ви намагаєтеся розповісти, що цікаве і незвичне про нашого філософа Григорія Сковороту. Спасибо за такой замечательный вопрос. Григорий Савич Сковорода это, наверное, один из самых близких да, украинскому сердцу философов. Удивительная личность, личность, которая могла, как говорил еще Лев Толстой, у, Лев, у Льва Толстого, как все мы знаем, особо авторитетов не было. И вот поэтому очень так удивительно, что он писал о ком-то, в том числе о нашем вот, соотечественнике Сковороде, замечательную вещь. Он говорил, потрясающая личность. Личность, которая могла жить так, как говорит. И мы в рамках недели философии приглашаем а, тоже очень интересную личность а, Ленида Владимировича Ушкалова а, к нам в философский центр а, «Новая Акрополь» для того, чтобы услышать еще немножечко больше о сковороде. И о сковороде а, как не о просто каком-то очень далеком персонаже, а о человеке, который говорит очень практичные вещи, которые рассказывает вещи, с которыми мы сталкиваемся каждый день. И мы хотим заново немножечко вернуть вот это отношение к сковороде, немножечко любовь к сковороде привить. Поскольку часто нам кажется, что, ну вот кто такой сковорода, о чем он таком рассказывает, что я могу от него узнать. Ну, писал какие-то байки о том, что все вещи, о которых рассказывает сковорода, они практичные. Об этом ми знаємо так мало. Тому ну, я думаю, що всі, хто хоче долучитися і зрозуміти, що таке філософія, зрозуміти, що таке свобода, внутрішня свобода, задля чого це свобода. Долучайтеся до цього тижня. А я прощаюся з вами до пів на сьому і Чекатиму вас у програмі. Доброго вам здоров'я до зустрічі.